Плачу. Сань, ну хорош от меня бегать. Нам надо снять новогодний выпуск. А то, что нам надо снять выпуск, как теперь оно будущее. Это мы уже сняли. Александр, можно поздравлять вас с наступающим Новым годом? Конечно. Поздравляю. Я тоже тебя, Гей, поздравляю. Огоньки, украшения. Елка нужна на Новый год? Да. И, конечно же, письмо Деду Морозу. Слушай. И сам Дед Мороз. То есть для Нового года, вообще для праздника нужна атмосфера, согласен? Да. Я думаю, что нам нужно с тобой пойти на новогоднюю ярмарку и создать атмосферу. Давай. Пойдем? Давай, Петюню. Давай, Давай. Петюню. Гля, какая красота. Да, смотрите, какой у меня. Смотри, какие здоровые, расписные. Вот эти вообще какой-то здоровской формы. Какой огромный. Воу, а вот этот прям с гирляндой, да? Да. Мне кажется, такие только здесь есть. Рубеж, когда можно ставить елку, когда нельзя. А, это главный вопрос. Нет, да, ну как бы когда уже можно. Вот уже Когда? можно или пока Я еще думаю, рановато? что если есть настроение сейчас, то можно и сейчас, конечно же, поставить. Хорошо. У меня вот есть кошка, и она вот это вот жрет. Представь себе, прямо очень любит кушать эту штуку. Прикольно. Ну все, мы теперь в антураже с тобой, да? А, кстати, кто это такие, скажешь? Кто? В антураже. В антураже? Ну, в смысле, в атмосфере праздника. Давай почитаем. Дорогой Дедушка Мороз, я весь год была послушной девочкой. Подари мне, пожалуйста, в 2021 году дом для всей моей семьи. И чтоб все были здоровы. Юля, 32 года. Ау! Ау, ты где, Глеб? Ты прям в лесу? Да. Елками пахнет? Да, пахнет много елок. Да, по-моему, пахнет пластмассой. Вон Да, ценники висят. Вот это, смотри, как будто в снегу. Похоже да. на снег? Да, похоже. Совершенно случайно вот Дедушка Мороз. Вот Дедушка Мороз. Здорово, привет. Деда Мороза верите? Да, Да? конечно. Сколько вам лет? 24. Попросите у него что-нибудь? Чтобы все, да, чтобы никто не болел, да. Все наконец-то стали здоровы. Стали здоровыми, да. И мы Хорошо. сняли эти маски. Сняли маски, могли друг другу улыбаться. И бороды. Кого? Куклу. Куклу? Дедушка, подаришь куклу? Конечно. Все, смотри, дискотека дома. О, обалдеть. Ой, смотри, она меняется. Перед покупкой гирлянды обязательно обращайте внимание на ее предназначение. Обычно производитель указывает это на упаковке. Вот это, например, уличная. Она может висеть просто даже под открытым небом, а некоторые предназначены только для использования внутри дома. Тренд этого сезона – вот такие вот гирлянды в стиле ретро-лампочек. Бывают разноцветные, одноцветные. Внутри корпуса старой лампы накаливания светодиоды разноцветные, энергосберегающие и очень долговечные. Красота! Во! Дорогой Дед Мороз, хочу огромный дом для Барби. Маша Быкова. Ну? Большая сила – это еще и большая ответственность. Используй с умом. Что? Да не по мне же! По невидимому врагу! Ча! Смотрите, какая есть штучка в коробочке. Ее можно либо на елочку повесить, либо на столик. И, кстати, есть один плюсик. Нажимаем вот сюда. И как-то должно... вот так надо. Вот так. Переходничок и вот. Вот. Да, кстати, вы себя в детстве хорошо вели? Конечно. А в этом году? В этом году, ну, такое. Не болели? Нет. По-разному? В Дедушка целом Мороз. хорошо. За по-разному полагаются подарки? Тысяч, класс. Чтобы у всех было новогоднее настроение и у всех исполнились желания. Давай вот так вот Там загадаем. будет Новый год, могу все сделать. Шары становятся сложнее и сложнее. Этот расписан вообще вручную. Ну, посмотри, сколько краски. Ну, так просто ведь не нарисуешь. А этот здоровенный какой. Я знаю, что ты этого не поймешь, да и я, наверное, этого не застал, но вот моя мама бы точно оценила игрушки из настоящей валеной ваты.
Вот это прям old school. Тут есть такие мягкие игрушки, подойдет молодым родителям. Не бьющиеся, изготовленные из невредных материалов. Так что если кто-то их покусает, погрызет, все будет в порядке. Останется только память. Эко-украшения. Домики из бересты, игрушки из натурального дерева. Для фанатов эко и для движения Save the Planet самое то, ребят. Я с вами. Респект. Раз Дедушка Мороз, подари мне, пожалуйста, и моим родителям новые покрывала и платье. Папе новую подушку с оленями, Ксюше новые сапоги и кошку. Хочешь что-нибудь написать? Давай. Где? Так, Долгой Дед Мороз. Долгое. Пишет тебе Саша и Глеб. Желаем счастья всем, здоровья и благополучия. Побольше веселья, крутых выпусков, Да. блогов. А впереди теплого лета. О, все равно, может, я не ошибусь. Вот так я думаю. Вот, Опа. да, класс. С Новым годом! Вот. Дедушка Мороз, вот ты всем даришь подарки, обо всех заботишься. Ты сам-то себе что-нибудь загадал на Новый год? Ну, я чисто сам не могу загадать. Ну, я бы вот хотела просто, чтобы вот все просто были хорошими детьми. Правда? Вообще, технически, Новый год – это всего лишь очередной круг нашей планеты вокруг Солнца. Но вот такими вот маленькими деталями мы создаем новогоднее настроение. Это что-то особенное, какая-то атмосфера, праздник. Поэтому внимание к мелочам и внимание к друг другу очень важно. Почитаем без опенки новогодние стишки. Главное будет, как в картинке. Все угласим уголки. Посреди поставим елку. Будем дружно нарезать. Но от центра ведь так просто всем подарки выбивать. С наступающим! Наступающим всех!